Доброе утро. Время 5:20 утра. Чистим трубы. Чтобы как-нибудь выглядеть фреш утром, то я, конечно же, заплела эти косички, потом я накрасилась, чтобы не пугать людей в метро. Ну и, конечно же, я заморала кофту. И самое прикольное, то, что в поезде храпели. И вот, послушайте. Сказать, что нашла тут афганскую войну. Просто у меня сумка размером с меня. На улице идет мелкий дождик. Доброе утро! Тут я приехала к своей подружке, к котику и к малышке.